Данное видео крайне рекомендуется, крайне я замечу, кастрюля головым, зеботам, любителям барбершопных войск, Чтобы потом не рассказывали мне, что у нас украинская власть, украинские барбершопные войны, это классные люди. Командиры некоторых частей это классные люди. Некий воин ВСУ в некой военной части пожаловался своему командиру на плохое состояние здоровья и попросил медицины. В больничку отвезти его, либо доктора вызвать. На что командир сказал «Найн». нет No. «Нет». После чего ночью данный боец ВСУ отправился в Вальгалу, поскольку у него что-то с сердцем. То ли приступ, то ли, я не знаю. Обидно. Досадно. Как вы считаете, как наказали данного командира, который отказал в медицине? Слушаем. І ахоєм, я виспользую шпаргалочкою. Командир не направив хворого підлеглого військовослужбовця до медичного пункту військової частини. Про його здоров'я не дбав. Чим чинив, не недбале ставлення до військової служби, що вчинене в умовах особливого стану, тобто скоїв військове адміністративне правопорушення. Предбачена там другу частину 172 прим. 15 КУАП. Ну, пап, вы поняли. А вы не поняли, еще раз. Командир, который не отправил бойца к врачу, что он сделал? Он винен у вцинения административного порушения. Штраф 17 тысяч на курс державы. Человек в форме, командир, не дал человеку, своему подлеглому, подлеглому, подчиненному врача. Подлеглый скончался. Кто виноват? Логично, командир. Что командиру будет? Тюрьма? Нет, штраф 17 тысяч гривен на корость государства. А теперь мы давайте почитаем под этой новостью комментарии настоящих украинцев, что они об этом думают. Я воспользуюсь шпаргалкой, погнали. Офигеть, тысяча яиц вартись одного солдата. Хуже тюрьмы. 17 тысяч стоит жизнь героя. Наши котики. 17 тысяч его под суд надо отдать. И статья за убийство. И таких выпадков море, на жаль. 17к. Давайте скинем, что вы такой уж сдох. Это командиру, да? господи. Таких случаев сотни, если что. Давно жизнь человека стоит 17 тысяч? В тюрьму таких уродов сержант. Оштрафовал суд. Ебать тупые. Цена життя 400 евро. Дешевая жизнь.